Как у нас уже звучало из предыдущих докладов о том, что власть не получил должного эффекта по локализации действий протестующих, в правовом поле, то, что было закреплено наказание по административной линии, частичные избиения, власть уже перешла к более другим методам которые распространяли объектами интереса, которые являлись наиболее активные участники событий, имеющие свою стойкую позицию, выражающие свое недовольство властью, критиковавшие систему, раскрывающие коррупционные схемы по обогащению власти. Одним из таких объектов и стала Татьяна Черновол. Значит, в процессе 24 декабря 2013 года Татьяна Черновол подверглась преследованию на автомашине. Преследователи находились на автомашине Поршкаен, которые преследовали ее на протяжении трассы Киев-Харьков, в результате чего автомашина ее была заблокирована, причем было несколько попыток, она пыталась уходить от преследования. Вот. Однако в конце концов в, на 37-м километре все-таки преступники э, совершив маневр, э, автомашина была ее сбита с трассы и э, повреждена. Э, Причувствуя о том, что э, она может быть стать объектом как бы, э, физического уничтожения, что на самом деле как бы и предполагалось, она предприняла попытку скрыться с места э, э, ДТП, которое было намерено совершено. Однако в процессе преследования получила удар э, в спину, упала, после чего значит, двое в, спортивных, э, в, спортивном, э, в спортивном телосложении, э, двое э, лиц э, приподняли ее, один ее держал, второй избивал. Значит, в результате нанесения нападения ей были причинены закрытая черепно-мозговая травма, сотрясение головного мозга, перелом костей носа, ушиб мягких тканей лица, рванная рана нижней губы, ссадина правой щеки и кровоизлияние глазницы. Значит, вот в таком вот беспомощном, бессознательном состоянии она была оставлена в минусовой температура воздуха была минусовая и естественно, что как бы, преступники предполагали о том, что она в, эти, в этих условиях не выживет, замерзнет вот. однако она случайно была обнаружена проезжающим э, нарядом э, э, сотрудников ГАИ после чего она была доставлена в больницу для оказания первоначальной медицинской помощи Первоначально она находилась в реанимации. Вот. Преступники сами же по себе понимая, что их деятельность останется безнаказанной. Вначале, как бы, это уже усматривается из материалов следствия. Но когда они услышали о том, что в автомашине Татьяны был видеорегистратор, они вернулись к месту совершения преступления. Однако видеорегистратор уже был изъят и находился в распоряжении сотрудников милиции. Значит, как было установлено следствием о том, что уголовный авторитет города Днепродзержинска, Нетрепка Олег, под кличкой Нетрик, который был известен в уголовных кругах Днепропетровска, подыскал для совершения этого преступления своих как бы, подопечных, которые находились под его влиянием. Это Зинченко, Залюбовский и Корнилов. Значит, они были вызваны из Днепродзержинска в город Киев, где на автомобиле Поршкаен и их встретил товарищ Котенко, который тоже находился под влиянием Нетрика. А в дальнейшем были оговорены распределения их роли в этом преступлении. И после чего, я уже, как вам озвучил, было совершено это преступление. Значит, что касается участников преступления, Корнилов, Нетребко и Зинченко объявлены международный розыск, причем по линии Интерпола, по тяжкому преступлению от организации и покушения на совершение убийства группой лиц. Котенко и Залюбовский были осуждены. В апреле месяце состоялся суд, и в июле месяце 25-го, если мне не изменяет память, значит, они были осуждены окончательно за совершение этого преступления. Причем хочу отметить о том, что невзирая на то, что данные лица как бы были причастны к этому тяжкому преступлению, Э, как бы сама Татьяна Черновол как бы в судебном заседании и на суде э, гуманно в этом отношении повела себя по отношению к преступникам, э, понимая о том, что э, а да, они как бы виноваты, но в большей части э, как бы вина лежит на организаторах и заказчиках этого преступления. Это то, что касается, да, что касается Зинченко, Зинченко в августе месяце Скрылся на территории Российской Федерации. По ориентировке наших правоохранительных органов он был задержан, были направлены материалы на его экстрадицию на Украину. Однако российская сторона затянула этот процесс, и в процессе впоследствии процессе, Зинченко сам был освобожден. В настоящее время, скорее всего, его местонахождение в России. По остальным материалы выделены в отдельное производство, занимаемся их розыском, но по нашей информации нам известны возможные места их нахождения. Это не территория Украины. Но все-таки мы надеемся о том, что нам такая возможность предоставится их задержать и уже придать, как говорится, нашему украинскому правосудию за содеянное.